Эти байкеры ехали через лес, когда внезапно эта женщина попыталась остановить его и его друга. Хотя они и остановились, они вовсе не собирались ждать, пока она вызовет полицию. И тогда у снимающего байкера появилась гениальная идея. Он притворился глухим, и его друг идеально подыграл. Пока женщина разговаривала по телефону, байкеры молча спланировали свой следующий шаг. Здесь не должно быть моторизованных транспортных средств, их двое, и они снова здесь. Снимающий байкер подал своему другу знак сместиться влево и сделал вот что. We're not deaf!